Весна — это то самое время, когда просыпается жизнь, просыпается после зимнего сна. То же самое касается и футбол. Несмотря на то, что большую часть весны, как правило, в игре не сказать, что прям многое происходит, именно весной мы получаем одни из самых глобальных обновлений для нашей любимой игры. И как мы все с вами помним, апрель не должен стать исключением, ведь именно в апреле мы ожидаем глобальное обновление до версии 4.4.0. О нем лишний раз предлагаю поговорить, заодно вспомнить, как это было в предыдущих годах, когда мы также получали обновление в апреле, ну и немножко про обновление в китайской версии eFootball. Там также есть что затронуть. Поэтому давайте не будем тянуть с предисловием, не забывайте про привычную активность под этим роликом и подписывайтесь на канал с колокольчиком, если вы находитесь здесь впервые. Все мы с вами знаем, что если копить монеты в eFootball, то все равно не удастся выявить желаемого эпика. А поэтому, если вам необходимо приобрести монеты для eFootball Mobile, то вам на PlayRock. PlayRock — это маркетплейс товаров и услуг. Помимо приобретения желаемого товара, вы также можете предложить свои товары и услуги. Приобрести любой интересующий вас товар можно быстро и, самое главное, легко. Выбираем удобный способ и оплачиваем в пару кликов. Все происходит быстро и, самое главное, безопасно. Помимо всего прочего, на PlayRock постоянно проходят розыгрыши, поэтому переходите по ссылке и закупайтесь по лучшим ценам. После обновления фазы в игре в прошедший четверг мы получили предварительную и вполне возможную дату релиза предстоящего обновления до версии 4.4.0, ибо велика вероятность, что релиз этого апдейта как раз таки совпадет с завершением фазы в игре, а именно 17 апреля. Однако так происходило не всегда, и время от времени обновления выходят либо до обнуления фазы, либо только после нее. Но как один из вариантов мы запоминаем 17 апреля. Именно в этот день завершается очередная фаза в игре. Также в следующий четверг свое обновление получит китайская версия eFootball, а как мы все с вами знаем, время от времени контент перепадает оттуда и к нам. К сожалению, это касается не столько каких-то режимов, каких-то нововведений, связанных с механиками, нет, скорее это касается того контента, который делают сами Konami, и который в китайской версии появляется немного раньше, чем в глобальной. Так, например, было вот с последними изображениями эпических карточек, поскольку эти самые эпики присутствуют в базе обоих версий, и в глобальной, и в китайской, и просто в китайской почему-то их изображения появились раньше, чем в глобальной. Также было в прошлом году, когда в преддверии обновления с коллаборацией Blue Lock именно сведения об изображениях, о будущих карточках мы также получили именно из китайской версии игры, и поэтому в следующий четверг я рассчитываю на нечто подобное, поскольку в Китае вроде как также ожидается более-менее глобальное обновление. Ну и в целом, если мы оглянемся назад, то в принципе вот в конце марта, в начале апреля, вот где-то вот в этом промежутке у игры всегда выходили более-менее вот увесистые апдейты, которые привносили что-то новое или в целом добавляли плюс-минус разнообразный контент. Например, в прошлом году именно в апреле мы обновились до версии 3.5.0. В том же месяце прошла кампания в честь 750 миллионов скачиваний, возвращали бигтаймовский пак с Лионелем Месси, ну и естественно тогда база данных пополнилась очередными эпическими игроками. В то время как в апреле 23-го у нас игра обновилась до версии 2.5.0. Чувствуете вот эту закономерность? Тогда мы получили глобальное обновление фейсов, наконец-то фейсы тогда обновили амбассадором в лице Месси и Неймара. Конечно же, как и всегда, база данных пополнилась очередными эпиками, и что самое главное, именно тогда в игре появились новые функции, которыми мы пользуемся и по сей день. В частности, это тренировка способностей, то есть добавление навыков, и перенос мастерства, то есть перенос опыта, каких-то навыков с одной карточки на другую. Именно тогда, в апреле 23-го, эти две функции и появились. Но самое интересное было в апреле 22-го, поскольку именно тогда игра получила свое глобальное обновление и получила задаток того внешнего вида, который мы наблюдаем в eFootball и по сей день. Ведь именно тогда произошло обновление до версии 1.0.0, после того самого позорного релиза версии 0.9.0. Тогда-то в eFootball и запустили режим Dream Team. Тогда-то в игре и стали фигурировать карточки. Появились всевозможные ивенты, появились ивенты с чемпионатами, появились легендарные карточки. Игроки месяца, что интересно, в американской лиге, в японских лигах, то есть вот в первом сезоне 22 части были и такие наборы. Ну и конечно же, самое что ни на есть глобальное обновление игрового процесса. В 23-м и в 24-м обновления геймплея приходились вроде как на март, в то время как в 22-м году обновление геймплея было вот именно в апреле. И стоит признаться, что тогда геймплей действительно перелопатили, потому что было в версии 0.9.0 и что потом было в версии 1.0.0,
1.0.0, но это совершенно разные игры. Ну а мы же в свою очередь продолжаем ожидать обновления до версии 4.4.0. В комментариях делитесь своим мнением, как и всегда. Не забывайте поддерживать это видео своими лайками и обязательно подписывайтесь на наши соцсети, чтобы ничего не пропустить. Все новости касаемо данного обновления в первую очередь появятся именно там. Также подписывайтесь на этот канал, если вы находитесь здесь впервые, прожимайте колокольчик. Ну а у меня на сегодня все. Всем спасибо за просмотр, всем удачи и до скорых встреч.